Сейчас мы будем распаливать костер. Решила чутка согреться, потому что все-таки довольно прохладно, особенно по полю, когда ходишь. Вот, сначала собираем маленькие веточки, мелочь какую-нибудь сухую, неважно какое дерево, не принципиально, главное, чтобы они были маленькие. Вот. Так вот. Ну, потом можно потолще, ну пока что маленькие собираем, чтобы костер для начала разгорелся. Вот как-то так. Так, это сырое у нас. Вот. Вот так вот это все дело шалашиком складываем. Если вы в лесу и у вас нету бумаги там, то можно с березы, если есть рядом береза, с березы нашкрабать бересты белой. Береста, я думаю, знаете, что такое. Вот. И ее вниз туда под мелочь, под это. Так вот складываем это все дело. Мелкие веточки. Можно шалашом, можно так сверху положить в хаотичном порядке, в принципе. Вот. Вот таким вот образом спичкой поджигается это все дело. Вот. Ну и по мере того, как береста начинает гореть, загораются и палочки эти мелкие. Ну, вот как-то так. После того, как это разгорелось, мелочь вся, можно подкладывать потолще дрова. Ну, соответственно, вот, например, берем, ломаем, кладем, ломаем, кладем. Но обязательно на то, что уже горит, потому что надо, чтобы это все дело разгорелось. Как-то так. Вот. Как-то вот так должно получиться. Ну, это небрежно все сделано, конечно, вопросов нет. Ну, где-то вот так вот должно быть это все. Ну вот, если вы сделали все правильно, как я говорил, то получится вот такая вот штука. Вверху горит, внизу догорает, уже на снегу снег будет таять. Это так. И вот если вы нагрузите вот столько сухих дров, потом можно будет бросать сверху сразу какие угодно вообще дрова. Можно сырые, можно мокрые ложить. Они будут высыхать и гореть. Чуть по чуть-чуть получился вот такой вот костер. Внизу уже до земли все прогорело. Снег весь протаял до земли. Вот тут уже и сырые пошли, и дрова уходят, все подряд. Уже жарко, на 2 метрах, на расстоянии 2 метра уже довольно-таки жарко.